холодный день, и ветер мир пронзает. Пятном свинцовым тучи расползлись. На них Иосиф снова взгляд бросает, не зная, где от холода спастись. Тяжел и долг путь до Вифлеема, и побледнел Марии юный лик. Но дева кротко на него смотрела бездонной глубиной очей своих он, наконец, нашел вдали пещеру, где пастухи в ненасти грели скот. Обрадовавшись этому безмерно, он деву ввел в холодный грязный грот. От маленькой лучины свет палился, вертепи средь убожества и тьмы. Младенец Божий ночью родился, чтоб люди мира были спасены его Мария сразу спеленала и в ясли положила здесь его. И места, и тепла им было мало, но мать не замечала ничего. Она от счастья изнутри светилась, глядя на сына с нежностью и вновь. В груди ее так быстро сердце билось, являя миру вечную любовь. Хоть не было для малыша одежды, кроватки и игрушек, ничего, но он явился лучиком надежды для мира, человечества всего, Ему здесь ясли калибею стали, была одна простая пелена, Его пучки соломы согревали в часы Его младенческого сна пришел он в мир, в укрытие этом темном, в убогом бедном столе для скота, чтоб показать, что так в обличье скромном явилась в мир святая доброта, чтоб уменьшить на земле пороки и на себя людские взять грехи, а Вифлием объят был сном глубоким, не спали только в поле пастухи, что были так добры и благодарны, а души словно небеса чисты, и были их дела благоугодны, а их сердца открыты и просты. Вдруг появился ангел перед ними, он радость им внезапно возвестил, и с ангелами в небесах с другими он Бога в песнях светлых восхвалил. И крылья их загадочно искрились, и веяла теплом и красота, пропели и в пучине света скрылись, и снова воцарилась темнота. Скорее вифлием кричали люди, и бесконечен был восторг в груди. Они узнали, о великом чуде, и верили, что счастье впереди. Повел их голос безграничной верой, и не боялись пастухи ничего. И вот, войдя в знакомую пещеру, в яслях они увидели его. К нему они приблизились с почтением, и от волнения пристав дышать, смотрели все – они с благоговением на светлый лик святого малыша. Мария и Иосиф удивились, что пастухи в пещеру к ним пришли, Ведь так внезапно гости появились, Как все узнали, Как же их нашли. Им пастухи о чуде рассказали, Потом еще немного постояли, у Божьего младенца, что в яслях лежал смиренно и смотрел, словно солнце вниз спуститься, так стало вдруг тепло на сердце всем. Ушли они в молитвах, славя Бога и завет, и в жизни их чудес так было много, и грел всегда и глаз младенца свет. Аминь.